Сегодня в Приморском районе будет проводиться учение по гражданской обороне и мы от лица самообороны Мариуполя, от Нового Мариуполя также приглашены принять участие в этих учениях То есть наши ребята будут оповещать жителей домов, в которых проводятся учения направлять их либо в убежище, либо объяснять им, как правильно себя обезопасить в ситуации обстрела в квартире для этого у нас есть раздаточный материал, листовки, которые мы будем вручать жителям этого района. Учебная тревога. Первое нужно людям представить, что сейчас проводится учение в вашем районе. Происходит учебная тревога, просим у вас спуститься в убежище. Нет, я не пойду. Хорошо, это ваше право, вы в принципе в курсе, где спрятаться во вас в доме, где места для того, чтобы было вам комфортно что я я и скажу, безопасно. Что для того, чтобы это было более понятно, мы вам хотим бы дать памяточку, том, чтобы у вас она была в доме. Поехали, все. Что... Опробовалась модернизированная система оповещения, скажем так. Не те стационарные сирены, которые у нас стоят, на предприятиях установлены и проводное радиовещание а блоки по ФМ, разработанные Днепропетровским, Днепропетровским предприятием, которые установлены в каждом подъезде у жилого дома, где проводились эти мероприятия. Основная масса все-таки людей воспринимает эти сирены, опять же, как автомобильную сигнализацию. То есть перепрограммировать эти колокола для того, чтобы наши жители понимали, что это действительно сигнал тревоги, а не сработала сигнализация во дворе на автомобиле, во дворе дома.